Небо. Небо клонится к западу, стряхивая облака. Сигарета танцует, значит, дрожит рука. Так спадает корона с побледневшего короля. Так сигналят сос с утопающего корабля. Небо медленно падает, лишь на тебя одно. Это только кажется, что ты идешь ко дну. Это просто тебе навстречу идет земля. На кольцевой Россия налистая, словарь любви карманного формата. Вороны и белые выбилась из стаи. Я никуда, а прочее куда-то. Который круг без цели и без толку. Забыла город, адрес, номер дома. И колет мысль пугающей иголкой. Мы вроде бы еще не знакомы. И ни один кружок на карте белой подсказки не нашептывает тихо. Но где же он? Как я забыть посмело единственный и самый верный выход? Круги банальны. Встретиться, расстаться. Уже и бессильны в памяти о Боге. Мне ни к чему именование станции. Не нужно имя. Имя остановки. Уже почти неразличимы лица. Уже почти не хочется домой. Ты где-то спишь, но пусть тебе приснится. Я все еще кружусь на кольце. Синдром отмены, который день, сутки, наверное. Время играет белыми, я играю своими нервами. Шах и мат улыбается, расставляет фигуры вновь. Такая игра. Ты не знаешь, и это, видимо, хорошо. Допускать без свидетелей проще большую оплошность. Констатирую факты. Люблю тебя. Дождь пошел. Одинаково точно. Синдром отмены. Время смеяться. Держись. И ходит. Е2, Е4. Такая жизнь. Не играют люди взрослые в поддавки. Нам рисуют тайну времени на лице. Нам рисуют миф о сыне и об отце. Телефонный номер маркером вдоль руки. Никто не отвечает на том конце. Там одни гудки. Навсегда любое слово, бардак и ложь. Навсегда любое дело, ненужный хлам. Передай от меня со словами, кусая там. Если ты еще меня любишь, то ты пойдешь по моим следам. Так делают кошки, меняя пятую жизнь на шестую.
и 4 еще впереди. Так кладут подушку на голову, слушая нежную колыбельную прямо в груди. Так уходят все корабли, и причалы радуются, что пустуют. Так пятнистые желтые змеи оставляют ненужную кожу песку горячему. Так слепые становятся зрячими. Так дочитывают роман, пробегая мельком уже дневника и листы. Так приходит ясная мысль. Все, это был не ты. Еще вчера вместо крови скисшее молоко, а сегодня легко. Это как спокойно пойти босиком навстречу вооруженной коннице. Все уходит само. Тревога, тоска, бессонница. Мир качается волнами свежести и простоты. Это ключ от запертой двери. Все. Это был не ты. Отчаянных перемен, битвы большой финал, в непобежденном городе Н, грустного генерал. Ваши солдаты с недавней поры пьют водку прямо в строю, чтобы уйти из чужой игры, нужно начать свою. Почти что нежность, только на грани хамства. Поглаживать заряженный пистолет. Но мне хватает выдержки и упрямства, и сигарет. Я сочиняю даже контрольный выстрел под грохот мьюз в наушниках шаг дробя. Прости, что я придумываю так быстро, и не тебя. На эту скорость нужен особый почерк. Я на часы с тревогой смотрю не просто так. Меня там ждут Париж, Лиссабон, цвет ночи и пустота. Мне мир чеканит, детка, послушай, хватит. Ты знаешь цену каждой своей минуте. И помни, что не дернутся, не заплатят. Они лишь люди. И мир откроет дверь. И за этой дверью орлы вернутся в небо. Овцы в сторону. Теперь вот этот текст читать, наверное, не стоило. Мы можем миру жаловаться и хвастать, да, вызывая ревность, обиду, зависть. Но я готова однажды услышать: «Баста, мы доигрались». Усталый голос в трубке, нажать отбой и быть собой.